Всем привет, с вами я, Антон. Сегодня мы будем... Ой, опять. Это дом Дилена, как вы знаете, в которую я играю. Давайте. Что-то сегодня очень много видео я снял. Так. Туда. Повернем туда, там Кисюня. Повернем сюда, там Велена. Ой. А, ты оделась? Угу. Кстати, я могу увеличивать, смотри. Оп. Опа. Круто, да? Все знают вообще-то. Ой, это мы удалим. Эх, вот это Велена. Лицо, как вы знаете уже. Так, что мы тут лежим, а? Чего мы тут лежим, Велена? Идем. Идем на улицу. Ага. Так. Жалко, что тут нельзя на паузу делать. Так, подождите вот так вот. Да? Скоро мы придем. Вообще-то не придем, а просто что вот так вот поставил. Все. Я подержу. Это Антон, а это я. Да, Как вы видите, это я. Evelina, orang komuy dun na tanga su komuy dun da. Oh, komuy komuy tanga komuy na ya. мы снимаем видео. Wala man mo komuy. Тут, как вы видите, где наша поляна. Смотрите, какая большая территория. Там стрекоза летает вот там. Там наши соседи. Так. Так, надо так вот снимаем. Это наша собака, ну точнее мой. Вот. Она большая. Ну, не кусачая, а просто большая. Вот. Ругает все кто посторонний. Тут тоже поля. Тут это уже улица наша. Наша. Моя сестра живет вот тут. Я не знаю, какой номер. Там наши двоюродные есть, смотрите, там. Сейчас покажу. А пока что вот так вот сделаю. Так, надеюсь. Вон там, видите, там с белым балконом, там дом с красной крышей. Там наши двоюродные сестры живут. Вон там, видите? Так. Бара-бара-бара. Я блогер. Зачем я? Я блогер. Я не тут живу. Я живу в Усмере. Там мой дом. А номер ее Кривошапкина 9А. Можете ко мне приехать, конечно. Я не матерюсь. Вы потом можете попросить своих родителей сюда приехать. Так, тут стрекоза там летает. Ой. А, для снимания
хватит. Как, скажите, как можно тут делать на паузу, а? Вот я вообще ничего не понимаю. Так. Там наш туалет. Там наша ванная. Там наш гараж. Вот. Там у нас тень. Вот так вот я выгляжу. Я что-то молчу много. Вот потому не ставьте, пожалуйста, без лайки. Потому что бедные. Ой, ё-моё. Так. Так. Оп. Так. Я что показываю постоянно мой тень, а? Вот все нормально. Я что-то сесть хочу. Вы увидели мое лицо? Ух ты, я вообще не прячу мое лицо. Не знаю, почему остальные прячут свое лицо. Не знаю. Смотрите, у нас такая. Вы можете приехать ко мне в гости. Ну, если мои родители разрешат. Ну, лучше не идите к нам, потому что у нас полнейший бардак. И вы как посмотрели на меня? Я маленький. Да, мне 8 лет. Я начинающий блогер, который у меня 0 подписчиков. Но если вы видите, там один подписчик, это мой брат. Да. А лайк кто-то поставил не один в другом серии, но ой. Но это я случайно удалил как-то. Случайно. Кстати, рассмотрите сюда. Вот. Вот. Видите, тут уши. Классно. Кстати, это можно как телескоп смотреть. И очень далеко я. Оп. И очень близко. Оп. И очень далеко я. Это я очень близко. Но почему-то камера показывает, что очень далеко. Я не знаю почему. Именно почему. Вот там, как вы видите, там велик. Что-то я скучное видео снимаю. Да. Никаких челленджей. О, а может будет челлендж потом 24 часа говорить. Нет.
Можно устроить сегодня. Да. Нет. Будет постоянно говорить. Нет. Так, я смотрю мое отражение. Я смотрю свой палец. Если вот так вот сделать, да? Меня как будто ослепли. Кто закрыл мои глаза и камеру? Ай! Да серьезно? Закрыли камеру, я смотрю. Я немножко засекла дырку. Ой, что-то я ослеп. Ай. Кто ты был? Так, надо немножко потереть от этого ужаса. Ой, я что-то немножко слеп, как в камере. Так. Смотрите, как было прикольно. Я не знаю, кто мне закрыл глаза. Тут рядом никого нету. Эх, и камеру закрыл. Наверное, чтобы не видели, кто это был. Так. Ну, короче, ребятки, всем удачи. Не, лучше я не буду снимать. Ой, то есть, это, там. Ну, короче, не буду это делать. Зачем мне погода? Ла-ла-ла-ла-ла. Ой. Антон, я на гадикане. Так. Так. Как-нибудь, давай будет вторая серия. В этом же дне, окей? Ждите немножко. Ну, короче, всем удачи и всем пока. Да? Так, ты тоже сделай пока.